Зараз ми з'ясуємо, друзі, напевно, найцікавіше, яким же ж буде літо з огляду на погоду. Ну а нам у цьому допоможе наш наступний гість це Андрій Золотарьов, начальник відділу метеорологічних прогнозів Закарпатського гідрометеоцентру. Доброго вам ранку! Раді вас бачити. Так, пане Андрій, ну, перше питання до вас, яке в мене, все-таки: що було що це було цієї весни? Як це можна назвати? самом деле, кажется, что идейка сильно потепление, потепление уже с каждым роком, а весна це какую-то а, Ну давайте так, начнем с весны, хорошо? Так, так. Значит, ничего страшного не было, был нормальный весенний процесс. Другое дело, что за последние 10-15 лет мы привыкли, что, в общем-то, период апрель-май у нас достаточно теплый, и уже иногда даже май по летнему теплый. Поэтому то, что в апреле, предположим, ночи были холодные, ну, чисто с метеорологической или синаптической точки зрения, тут никаких каких-то экстремальных отклонений тут нет. А вот для тех людей, которые это почувствовали, я могу сказать так. Смотрите, в Ужгороде мы привыкли, что сакура расцветает в середине апреля. В этом году в общем-то, так и было. 15-17 число, нормальный период, когда зацвела сакура. В прошлом году она зацвела 2-3 апреля, то есть недели на две раньше, значительно теплее было. Поэтому говорить, что были какие-то аномалии, я не буду. Нормально все, как положено весне. Ну, я давно не помню, что был квитни и в снег в Игерских районах такого. Ну, почему? Это бывает просто, понимаете, как... Раньше вы на это не обращали внимания, потому что вам это было неинтересно, и, может быть, вы были немножко меньше. Вот. А сейчас, в силу того, что вы, в общем-то, занимаетесь такой работой, вы эту информацию получаете. Э -э, Каких-то аномалий тут нет. Снег может, в общем-то, пойти и в мае, и даже э -э, в начале июня, именно в горных районах. Но я вас хочу обрадовать, что в этом году у нас такое не ждет. я бачу как раз один из таких Ну, активістів, скажімо так, нашого міста він пішов по горам, пройшовся і зараз ще в горах, десь в місцях є сніг. Він зберігається до цих ви знаєте, тут же зависит того на какой висоті він ходив, яка експозиція склона, mm -hmm. чисто місцеві умови і так далі. і Тому сніг, на висока горія особливо, ну може зберігатися на наполовину до кінця іюня. бо там нічого странного нет. Пане Андрію, от уже сьогодні третій день літа, і можна таки сказати, що з 1 числа літо повноправно вступило в свої права. Чи буде так спостерігатися така картина протягом всіх трьох місяців? Да, ви знаєте, в этом году вийшло так, що календарне літо фактично з тим літом, яке ми привыкли ощущать. То тобто температури порядка 27-30, грозові дожди і так далі. Вы знаете, я уже много лет общаюсь с вашими коллегами, и меня всегда спрашивают, какое будет лето, или какая будет зима, осень и так далее. Я всегда говорю, ребята, долгосрочные прогнозы – дело неблагодарное. Процент их оправдываемости он достаточно низкий. Мы получаем информацию, так называемый долгосрочный прогноз, предположим, на месяц. Так вот, я могу сказать, что и там всего две цифры, или четыре, ну две. Средняя температура месячная по равнению по горам и среднее количество осадков, опять же, равнина горы для нашего региона. Все остальное, все мы, как говорится, эм, ну, прогнозируем в оперативном режиме. Поэтому, если говорить эм, вот о нас, ну, вот этом месяце, который наступил, то... В среднем э, температуры в этом месяце будут на 1,5-2 градуса выше нормы. Средние температуры. А, как это э, будет фактически выглядеть? Ну, давайте так. Давайте сначала поговорим вот об, об червне, о июне, mm -hmm. да? А потом немножко дальше. Э, ближайшие две недели я э, хочу кого-то обрадовать, а кого-то расстроить. В общем-то температуры максимальные на равнине будут в пределах 28-30 а то и до 32. То есть классические летние температуры, которые характерны для закарпатии А минимальные ну, в пределах 12-14, 14-16. То есть лето по полной программе. Что касается осадков, сейчас у нас опять же в нашем регионе устанавливается область повышенного давления. Вы знаете, такой антициклон, и так вот это антициклон. Примерно до 8-10 июня он будет доминировать. Это что значит? Это значит, что существенных осадков мы не ждем. При такой ситуации формируются так называемые кучево-дождевые, мощно-кучевые облака, как правило, во второй половине дня в горных районах, и они могут дать местами кратковременные дожди и отдельные грозы, ну или сухие грозы или грозы с осадками, это не важно. После 8, в период вот 8-12 стабильность атмосферы будет нарушаться, немножко усилится влияние южного циклона. Поэтому ориентировочно где-то 10-12 числа мы ждем дожди, которые практически пойдут по всей территории области. Я хочу э, подчеркнуть и всегда подчеркиваю, это предварительный прогноз, предварительный анализ. Уточнение э, всех этих вещей проходит каждый день, а иногда и два раза в сутки. Поэтому, э, конечно, надо следить за оперативной информацией, за теми прогнозами, которые мы даем в бюллетнях, то есть на пять суток. Тогда картина будет более точной. Пан Андрею, а есть какая-то в том, что намагаются как-то выозначить, а какая была осень, такой будет зима, а какой была весна, таким будет и лето? А, Вы имеете в виду привязка к конкретным дням и так далее? Mm -hmm. Вы знаете, в настоящий момент... Э, но это относится э, вот к категории э, народные приметы и так далее так. и так далее. Э, получается так, что долгосрочные приметы, вот с моей точки зрения, они э, почти перестали работать. Почти. А краткосрочные, да. Я уже как-то рассказывал нашим ребятам, это особенно характерно для вот формируется гроза, там птицы высоко, потом низко, машкара светы закрываются, это говорит о том, что как-то будет меняться э, ситуация вот в течение ближайших там, 80 часов, давление падает, влажность повышается и так, далее, и так далее. То, что касается долгосрочных примет, с моей точки зрения, они немножко э, ну, как бы испортились. Ну, mm -hmm. А точнее, они работают слабо. Почему? Происходит, в общем-то, значительное э, изменение э, в... Климатических показателях. Вы тут упомянули глобальное потепление. Мы не будем на эту тему говорить, это отдельная тема. Но тем не менее, я вот, работая в Закарпатье с 1996 -го года, могу как-то проследить, этот, по крайней мере, этот период, и мы видим, что в общем-то кое-какие моменты поменялись. Ну, поменялось что? Во-первых, период осенний, он становится у нас короче. У нас сентябрь, это как бы пролонгированное лето, достаточно теплый, почти что летний. Весна у нас, как правило, очень короткая, быстрая и резко переходит на лето. В этом году характерный пример. Зимы преимущественно теплые, иногда беснежные, могут быть такими гнилыми, но с периодами какими-то кратковременными холода. Что касается лет, не, не, лета, то я думаю, что в этом году нам стоит ждать и периоды довольно сильной жары. Угу. По крайней мере, смотрите, абсолютный максимум по Закарпатью для июня до 36 градусов, июль-август до 39, то есть 38 с копейками. В температура так, тела Я, не говорю, 36 я не говорю о том, что будет именно такая Цепь. температура. Но исключать того, что какие-то периоды вот за эти три месяца могут быть очень жаркими, мы не будем. Почему? Угу. Потому что говорить о том, какое будет лето, ну, мягко говоря, это глупость, понимаете? Если кто-то вам говорит, что лето будет теплое, холодное, значит, он либо э, не разбирается э, в вопросе, либо он немножко лукавит. Мы можем говорить только о тенденции, о тренде и еще чем-то. Вот тенденцию я вам говорю, как правило, июнь, июль. июль теплые, иногда жаркие, с коротковременными дождями и грозами почти каждый день. Это не значит, что на равнине они есть, но по области они есть. А август, как правило, сухой, как правило, но не всегда и жаркий. Чи не означает это, что наша область перетворяется на субтропики? Нет, нет, для субтропиков мы перед эфиром немножко так, зацепили так. эту тему. Так вот, если взять территорию бывшего Советского Союза, то кусочек субтропиков наблюдался в юго-восточной части Черного моря, то есть район Сухуми, а точнее даже район Батуми, Аджарии. Это высокая влажность, подчеркиваю, высокая влажность, постоянные устойчивые высокие температуры воздуха и в летний, и, как правило, в зимний период. То есть там нет таких вот резких перепадов. Поэтому нет, мы в субтропики не превратимся. Но ті про які я вам говорив, ним надо просто привикнути і бути готовим. Ну що ж ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас прийшли за ваші прогнози. Всім бажаємо, щоб літо було ну щоб воно було веселим і класним. І Обов'язково щоб вам запам'яталося. Ну no, і нагадуємо, що в нас в гостях був Андрій Золотерев, начальник відділу метеорологічних прогнозів Закарпатського гідрометеоцентру. Ранок на тисі uh -huh. продовжується. Продовжується він сюжетом про космос.